всем! Сегодня я снимаю видеообзор, который называется «Видеообзор на мои кошелечки и сумочки». У меня их немного, но все же я хочу с вами этим поделиться. И еще, сейчас не в тему видео, я вам хочу сказать, почему же в пятницу не вышел тег-влог. Ну, во-первых, влог про нескучный сад не вышел, потому что у меня на телефоне памяти не хватило. И вот каким-то образом это все вот так вот сложилось. Извиняюсь. Вот. А вот тег не вышел, потому что я в тот момент снимала на iPad, а iPad почему-то не выклал видео. Поэтому получилась такая вот фигня. Вот, ну, как вам говорила, что на камеру я пока не снимаю по кое-каким причинам. Вот, и давайте же перейдем к самому интересному. Так, первая сумочка, это вот такая. Вот она такая вот маленькая. Это, кстати, моя самая-самая любимая, потому что ее можно носить просто вот как кошелек, вот так, без никаких ремешков. Можно с вот таким длинным, то есть через плечо. Тут вот регулируется все. А можно носить и с маленькой, как клатч. Вот сюда цепляешь, и она получается вот такая вот маленькая, и как клатч. Вот, отдела здесь достаточно. Вот, первый и второй, а третий без замка. Там у меня обычно платок и пластырь лежит. Вот, это даже не сумочка, а клатч. Вот такой вот красивый клатч. Здесь вот такие вот эти стразы. Вся такая в розах, она очень-очень красивая. Вот. Сумочка. Также тут у меня где-то... Тут так тоже замочек идет. Тут еще где-то был длинный, но я его куда-то потеряла. Здесь есть вот такой небольшой кармашек. И вот такая вот она вся. Лично мне, как бы вот, очень такая сумка. Вы ее видели уже. Большая, я с ней зимой всю зиму проходила, потому что все эти клатчи не подходят к зимней куртке, и мне приходилось носить эту красную сумку. Вот, ну в принципе она так-то нормальная, я хочу ее постирать и уже убрать, потому что сейчас в основном хожу со своей сумочкой такой маленькой, которая через плечо. Ну а теперь кошельки. Мой первый, самый-самый любимый кошелек это вот этот. Вы его тоже видели, он у меня новый. Я его просто... Потом идет вот такой вот маленький кошелечек. У него просто вот так вот все, как бы, просто там положить какие-нибудь там бумажные денежки. Вот. Он, по-моему, от принцессы. И он такой блестящий, розовенький. Идет тоже вот такой маленький кошелечек. Он вот типа резиновый. Я не люблю ранетки. Это мне просто... Я просто раньше, когда была маленькая, я их просто обожала. То есть я смотрела ранетки. Я жила просто ранетками, но сейчас я их разлюбила, я их ненавижу. И вот в тот момент, когда я их любила, я купила себе этот кошелек. Да, вот такой вот он. Конечно, может быть, не стоит показывать такой старый некрасивый кошелек, но я вам покажу. Вы же мои родные, а родным можно. Итак, вот такой вот старый кошелек. Он у меня очень-очень давно, он уже очень поободран, но я с ним уже не хожу, конечно же. Потому что он просто ужасный, но он настолько вместительный, туда можно весь дом унести. Вот смотрите. Видите? А когда он был новый, он был такой красивый, блестящий. А этот кармашек до сих пор новый. Вот. Потому что там я практически ничего не носила. Вот. Он просто мне очень-очень нравился, и я его до сих пор люблю, но с ним я по его... Следующий это мой чехол от старого телефона. Но иногда я там ношу деньги. То есть совсем-совсем иногда, потому что достаточно туда может кто-то уместиться. Вот. Вот здесь. И здесь можно еще тоже что-нибудь положить, мелочь какую-нибудь. Так что, в принципе, за кошелек такой маленький, он иногда средняя. Я не знаю, это либо кошелек, либо косметичка, но я ее использую как за косметичку. Но и это можно и использовать как за кошелек. Вот, мне в школе ее дарили на 8 марта. Она такая какая-то мягкая, с какого-то пуха, наверное. Я не знаю даже из чего она так состоит. Вот.
такая вот вместительная. Ну, в принципе, это была косметичка, которую я носила с собой в школу. Вот, на этом было все. Надеюсь, что вам понравилось это видео. Если так, то ставь палец вверх и подписывайся на мой канал. Пока.